Здорово, мужики, с вами Иван, это Дорошок Сервис. Принесли мне на ремонт газонокосилочку Alka 40E. Это у нас электрическая газонокосилка. Проблема у нее, в принципе, стандартная для любой газонокосилки, которая там больше 3 лет и которая там пару раз получала камешком по ножу. Проблема, сейчас мы, пожалуй, услышим, что там за проблема. Я только не доберусь, потому что ремонта мне поприносилось много. Я специально оставил стороночку, дабы вам показать, что да как. Итак, езжай сюда. Значит, вот это газонокосилочка 40E. Разворачивайся. О. Ни хрена не вижу, что нам она показывает. Вот так. Вот такая вот газонокосилочка. Значит, сейчас мы ее подключаем и внимательно слушаем. Значит, первый запуск. Слышите, да? Такое ощущение, как будто конденсатор не работает. Не тут-то было. Сейчас я проверну. Хрен там уже не проворачивается. Ну, факт то, что по звуку похоже, что не рабочий конденсатор, но нифига подобного. Виной всему электромагнитный тормоз. Сейчас я разберу газонокосилочку. Я думаю, не надо показывать, как двигатель достается и тому подобное. Сейчас разберу газонокосилку, и мы посмотрим, что там внутри творится. Итак, сняли мы двигатель. Что мы делаем дальше? Давайте посмотрим, почему же не вращается двигатель. Вот если внимательно присмотреться, вот это вот электромагнитный тормоз. Когда срабатывает, ну, то есть когда появляется магнитное поле, он уходит к якорю, и якорь начинает вращаться свободно. В стоячем положении всегда тяжело прокрутить нож. Вот. В данном случае он у нас не уходит туда. То есть нельзя его придавить, ничего сделать. Причину сейчас я разберу двигатель, покажу. Вернее, почему он не уходит. Почему же он так получилось? Ну, кто говорит, что из-за того, что это получается из-за того, что произошел удар. Кто-то говорит, что это происходит из-за того, что получается со временем просто. Давайте так, я разберу, покажу и попытаюсь объяснить, так сказать, на пальцах. Итак, в принципе, сняли мы верхний флянец. Вот непосредственно эти тормоза. Вот эти, как на машинах, да, тормозные колодочки мы видим. Второй уже нету, она вывалилась. Их тут, в принципе, должно быть 4. Осталась только одна. Вот. Опять же, сам тормозной диск мы видим. И вот, смотрите. Из-за того, что там слезало, то есть, ну, сейчас я покажу. Сейчас. Это так объяснять будет тяжело. Сейчас я лучше покажу на пальцах, это все расскажу. Сняли стопорное колечко, сняли эту беду. Из-за того, что вот здесь вот, во-первых, они должны быть относительно, ну, то есть так вот
как бы, углы вот эти должны быть одинаковые, то есть они ровно должны быть расположены. И из-за того, что вот здесь вот на самом якоре слизаны вот эти вот, ну, то есть слизаны вот эти зубчики, значит, тормозной диск и, соответственно, те зубчики становятся, ну, то есть друг на друга, он не может уйти вниз, и, соответственно, якорь не может вращаться. Вот такая вот поломочка встречается. Часто люди путают его с конденсатором, то есть, в принципе, как бы я вообще советую, если там газонокосилка проработала хотя бы там 3-4 года, возникла проблема с чем угодно, там, с заменой подшипника или еще что-то, снимите сразу этот электротормоз, он, в принципе, нафиг никому не нужен. Вот. Зачем это сделано? Ну, наверное, для комфорта, чтобы останавливалось быстрее. Потому что из-за этого часто бывают люди вот тырк-тырк-тырк, жгут двигатели. Никому, ну, зачем это надо? Вот. Почему происходит? Почему вот это получается? Вот это вот слизывание. С одной стороны, получается, может быть из-за того, что попал камешек по нему, ну, то есть попал камень на нож. И, ну, то есть произошел удар, то есть смещение всего. Ну, то есть он остановился, тут тормоз отпустился. Ну, короче, в общем, камень ударил. И второй вариант, это со временем. Со временем. Здесь все-таки сталь, а здесь алюминий. Из-за этого получается, что алюминий слизывается по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. И потом уже начинают гнуть вот эти вот зубчики на самом тормозе. Пожалуй, устранение данной неполадки. Берем вот эту беду. Вот так вот вместе с пружиной выбрасываем нафиг. Ставим на место стопорное колечко. Немножко подгибая его. Потому как что-то товарищи с Поднебесной о колене металла, наверное, нифига не слышали. Причем это касается всех. Так. И ставим стопорное колечко на место. По сути, оно здесь только для того, чтобы подшипник не сползал вниз. Проверяем подшипники. Здесь подшипник замечательный. Здесь... Ладно, сейчас я соберу, отцентрую и тогда узнаю, замечательный там подшипник или нет. Ставим флянец на место. Подшипник там уже стоит. Если подшипник остается на якоре, ну так снимается, то тогда нужно будет съемником его снять. И не забыть поставить шайбу пружины. Не вздумайте тянуть это все счастье двумя болтами. Сломаете флянец. 4 по полоборота, по обороту еще можно, но не 2. Ну вот, пожалуй, мы закрутили все до упора. Основным признаком того, что мы все закрутили правильно, это то, что будет свободно вращаться якорь на подшипничках. Так, подшипнички у нас хорошие, менять мы их не будем. Крепим сейчас на стяжку обратно провода на место свои. И всундучиваем на место наш двигатель. Постановку обратно его снимать не буду. Покажу уже в конце, как все работает. Ну что, запускаемся. И... газонокосилочка работает. Мы проблемку устранили. Клиент будет доволен.
проблема решена. Данная проблема встречается... Да что такое? Это фокус говно. Короче, данная проблема встречается на всех газонокосилках старше там 3-4 лет. Касается это не только Алка, практически всех газонокосилок с асинхронным двигателем и электромеханическим тормозом. Это касается их всех. Ну а вы, ребят, теперь знаете, как это лечится. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, заходите на группу ВКонтакте. Пишите, звоните, буду рад общаться. Пока-пока.